Значит, надо выбить эту муфту. Эта шестеренка болтается, это все вал. То есть нужно упереть вот сюда, нагреть и выбить. Можно в пресс, и сюда надо что-то поставить. Вот можно закрутить болт, чтобы не испортить вал. Я буду выбивать, потому что пресса у меня нет такого вот прямо, чтобы... Ну, можно пойти там, я знаю, где есть, но я хочу выбить, потому что я уже выбивал, все работает. Ничего не ломается. Вот я нашел какую-то трубу глушителя. Она идеально подходит. Вот так вот. Этот размер где-то 54 миллиметра. То есть труба на 55. Все, давай попробуем. Вот так вот раз. И вот так это будет. Бем, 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 бем. Но сначала я нагрею. Пошла. Болт нормально крутится. Ай, горяченький. Надо перчик какие одеть. Ай, ладно уже. Есть. Так, горячий. Оп. Вот он. Подшипник, как обычно. Давай аккуратненько снимем, чтобы он не испачкался. Горяченький, но не сгоревший. Вот, пожалуйста, вот такая вот штука. Оп, и вот он синхрон. Который, ай, горячий. Хайствует. То есть вот синхрон, смотри, с синхроном реально проблем нет вот здесь. Но он работал плохо. Я не знаю почему. Это уже вторая тачка с таким синхроном. Не покупайте такой синхрон. Должен быть желтый синхрон. Сейчас покажу какой. У меня есть. Так, это что такое? Какой-то новый, смотри. Реально новый. Откуда? Не помню. Ну вот, собственно, да, это он. Это синхрон, походу, 4-й передачи, поэтому он выглядит как новый. Да, он не новый. Вот у меня есть еще 2 таких же железных.
Кто-то из них работал хорошо, кто-то из них плохо. Но лучше их не ставить. А, это 4-я. Вот это, наверное, 4-я. Или вообще это 5-я даже. Ладно, факт. Вот. Вот синхрон. И я его буду ставить. Желтый. Вот в чем может быть разница. Смотри. Смотрите, еще разок, значит. Вот так я муфту снял. Вот так вот снял. Ай, горячая. Вот так вот я ее снял. Вот так куда-нибудь и положил. Так, здесь зубья. Здесь зубья в порядке. Не порепанные. То есть вот его синхрон. Ну, нормальный синхрон. Может быть, кстати, может быть, из-за того, что болтались валы, может быть вся причина. Но я не хочу ставить этот синхрон. Я буду ставить этот. Желтый. У него конструкция другая, видишь? У него вот здесь вот эти линии. А у этого вот здесь вот. Вот может быть вот в этом проблема. Ну, то есть я не могу сказать, что это там плохой синхрон. Но факт, что у нас есть нюанс. Все. Сейчас единственное, нужно убрать люфты. Давай соберем назад. Вот смотри, значит, подшипник. И вот чтобы вот этот люфт убрать, нужно или сюда положить шайбу. Вот я заказал с Алиэкспресса шайбы. Диаметр 0,2 миллиметра. Ой, диаметр. Толщиной 0,2 миллиметра. Вот такая. Она немножко большеватая. 40 на 50, 0,2. Ее можно ножницами так тык-тык-тык-тык обрезать. Вот я уже обрезал. Сейчас ее померяем вот сюда. Оп, ложится. Отлично. Видишь? Все, сейчас надо эту муфту забомбить туда. Так, муфта явно становится только в одно положение. Нет, в любое положение. Все, давай сейчас ее забомбим и посмотрим, будет ли крутиться шестерня. Сейчас я буду ее назад застукивать. Для этого есть другая труба. Все, значит, вот муфта, синхрон. Давай все смажем еще разок. Оп, есть. Так, шестеренка. Есть. Теперь колечко.
Вот колечко. И если будем просто стучать, то может быть, что синхрон... Так, давай синхрон еще смажем, стой. То есть синхрон должен у нас быть вот здесь. Вот так вот. Вот здесь место для сухаря, вот место для синхрона. Поэтому, если он будет здесь, то можно не попасть. Поэтому надо его сначала придерживать руками. Конечно, круто пойти на пресс, да, но я не пойду никуда. Для этого у меня есть специально обученная вторая труба. Можно начать не придерживая, но потом надо будет придержать. Вот он уже пошел. Берегите пальцы. Давай лучше так вот сделаем. О, смотри, все. А, нет, еще не все. Давай еще чуть-чуть. Ну, будет момент, что он потом... О, все. Теперь он уже никуда не денется. Проверочка. О. Так, немножко. Так, сел, не сел. О, смотри, она зажалась. Значит, шайба слишком толстая. Все, видишь? Не пойдет. Это плохо. Значит, шайба 0,2 занадто. Она должна крутиться. Снимаем, убираем эту шайбу. Будем делать другую. Вот, смотри, чуть-чуть дал, и она закрутилась. То есть шайба, значит, там зазор. Значит, там зазор 0,2 миллиметра, приколись, а она уже там... Значит, может быть, и не надо шайбу. Но я ее все-таки положу. Потому что не сегодня, а завтра она начнет стучать и все дальше. Все, еще разок. Раз. Синхрон. Шестерня. Шайба занадто большая. 0,2 миллиметра. 0,2. Приколись. Окей. Оставим ее, где будет больше зазора, она тогда пойдет. А сюда я сейчас вырежу другую. То есть вот я беру обычный баллон из чего-то там. Из газа тоже пойдет. Ну, газовый баллон.
То, что надо. Смотри. Опа, красава. Пожалуйста. Все, теперь, значит, у меня внутренний диаметр. Там, по-моему, сейчас померю точно. Вот, примерно такой, 38, да? Вот здесь. Да, 38, это значит будет 19. 19. Всего 19. Вот, съехала. Так, есть 19. И внешний. Сорок девять. Это не делится, да? 50, 25, 24 и 5. Ну, давай сделаем 24. Вот так вот. Оп. Вот такая. Похоже? Да, похоже. Все, погнали, вырезаю. Так, проверочка. Давай я немножко выровняем. Ой. Так. Большевато. Давай подрежем.
О! Пробуем. Так, как это было? Это было вот так вот, вот, видишь? Значит, вот так вот. И вот так вот, да. Вот зараза, опять зажала. Так вот, может быть, сейчас я сниму еще разок. Проверим. Видишь, зажала. Может быть, шайба сама зажала. Нет. Давай еще разок. О! И зажалась, смотри. Это нехорошо. Значит, здесь не надо никакие шайбы. Все. Мы пробовали, они здесь не нужны. Все, значит, я собираю без шайбы. Проверим еще четвертую. Так, синхрон. Вот так вот. Ой, не так. Слушай, ну реально люфт минимальный. Странно, у меня было, мне казалось, больше. Значит, в этой коробке шайба пока еще не нужна.
Оп, есть. Все. Порядок. Теперь четвертое. Все, третья стоит. Люфт минимальный. Я понял, значит, возможно, можно положить только шайбу с одной стороны. Или здесь, или здесь. Но лучше тогда мы будем ложить по четвертую. То есть нужно осадить вот эту вот максимально муфту к третьей передаче. Люфт минимальный. И сейчас мы какую-то одну из этих шайб положим сюда. И четвертую засунем и посмотрим, какой будет люфт с четвертой. Все, значит, давай все смажем. Не забываем про кольцо. Кольцо. Подшипник игольчатый. Синхрон четвертой. Вот так вот. Если я сейчас засуну синхрон, я не вставлю сухари. Значит, сейчас вставляем сухари. Стоянба. Все, сухари очень легко. Я помню, что шариком кверху. Значит, пружинка. И сухарь. Отвертку возьмем. Есть. Вот, есть. И третий. Опа, вот она и вылетела. Но далеко не улетела. Да блин. Есть. Все. Порядок. Так, подшипник. Подшипник. Так, ну давай заложим шайбу, которая с этого. Вот с Алиэкспресса, например. 0,2. Стопроцентная 0,2. Вот она шайба. Так, синхрон. Вот так вот. Чик, чик, чик. Так, давай все смажем еще разок. Блин, вот это проблема. Но небольшая, когда у тебя есть воздух. Все, проблема решена. Так. И вставляем четвертая передача. Так. О, стало. И сейчас я посмотрю штангенциркулем. Подшипник сядет за подлицо. Ну, похоже, что нормально. Давай, бомбим подшипник. То есть мы должны загнать подшипник, поставить стопор, и у нас вот эти шестеренки должны крутиться без
люфтов. Большой. Давай возьмем другую что-нибудь. Понятно, что подшипник мы должны стучать только по внутренней обойме, не по внешней. Он сел. Смотри. Опа! Нет зазора вообще. Здесь есть минимальный. А здесь нет вообще. Вот это нормально. Вот это проблем не будет делать. Все, супер. Так, кольцо. Все, порядок. Смотри. Крутится, крутится. Все, супер. Здесь вообще... О! Минимальный. И здесь минимальный.